Я вернулся к людям, а камера полетела следом снимать мое лицо. Вы все коротко стрижетесь. Мужчины в зале почесали... Мужчины в зале почесали голову. Вы все ходите в темной одежде. Зал начал недовольно ворчать. Вы все слушаете одинаковую музыку. Нет, это вы, рабы этой тотальной власти. Власти, не дающие права на индивидуальность, слепцы. За последние столетия все стало серым. Творчество исчезло, все исчезло, потому что исчезла свобода. Вы сами это видите. Так и не успела окончить я. В это мгновение меня кто-то чем-то уколол. Глаза начали темнеть. Это стало действовать сильное снотворное а может быть и я, мое обмякшее дело упало на пол. В ушах я услышал все увеличивающихся три людей, судьи, адвоката и репортера. Последний отпис света проник на у моего глаза. За окном я видел голубое небо. И мир исчез в темноте моего разума. Здесь еще вопросы к нашему автору? У меня несколький вопрос А для Пора Прекрасный цветок Интенсивная инициатива Мы работаем с миссиями в одном экземпляре. И пусть прекрасно и спасет этот мир. Спасибо большое. Есть еще желающие что-то спросить? Спасибо. или подарить? А Всему свое время, говорит. Я могу... А о чем хочется еще написать? Вот это понятно, ЛГБТ, а вот есть какой-то такой замысел, знаешь, крутится и хочется. Да, у меня замыслов очень много. Скажу на чистоту. Последний вот 2015 год я был занят только работой и совсем забыл о творчестве. Но до этого 14 лет я постоянно писал. Я начинал писать истории, но они мне как-то вот так на данный момент у меня где-то около 10 недописанных разноплановых, разножанровых историй, не только ЛГБТ, совершенно разные. И я хочу сейчас, именно в этом году, до конца года, окончить одну такую историю, она называется «Будет слепой». Эта история будет о слепом гее в Украине. Такого, думаю, еще никто не писал. Вот. Кроме этого, то, что если говорить о планах творческих, то уже долго тянулся, конечно, делался мой сайт, но мы его уже заканчиваем. Много людей просили электронной версии книги, аудиоверсии. Я хочу именно работать над аудио э, книгой, хочу э, записать свои стихи, сделать несколько сборников и продавать все это в онлайне, потому что этот тираж он бесплатный, поскольку очень много усилий приложили, это не только я. И ну, я считаю, не целесообразным его продавать, поскольку это бесплатная демонстрационная версия. Ну и редактор должен был волонтером. То есть это, как сказать, упрощенная версия. Но сейчас уже есть намного лучше, поэтому для продажи будет другое. Что еще бы я хотел сказать по этому поводу, ну, насчет... ну, думаю, все. Константин. Но я думаю, мы все-таки можем один ваш сборник разыграть на нашем аукционе, чтобы данный вклад пошел на развитие нашего города. Да, конечно, это будет первая продажная продаж книга, получается, не сборник. Так что, говорите, стартовая цена какая? Стартовая? Давайте я скажу, сколько издательства. Это 40 гривен издательство за один Итак, 40 гривен стартовая цена. 60. 50 есть. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 100. 100 гривен. Итак, 100 гривен. Кто хочет показать, что у него денег с собой больше? Вау! 110 гривен! Раз. 110 гривен. Два. 150! Стол и хорошо! 150 гривен, раз! 150 гривен, два! Потом не будет такого шанса, ребята! 150. А кто как будет? Конечно. <свист> 153. Продано. Что книга останется в Лиге. Я помню нашу библиотеку. Просто очень хотелось, чтобы с автомобом была первая именно у нас в Приходите к нам. У нас постепенно растет наша библиотека. Я очень надеюсь, что это будет ну, шедевр, который вы будете читать и наслаждаться. Спасибо вам большое. Еще пару слов? Да, а, я еще хотел сказать буквально минутку времени, показать даже. Вот здесь в одна из целей проекта была... Раз... Я сломалась. Спасибо. Развитие бухгостинга в Украине, это на Западе очень развито, и на самом деле бухгостинг помогает сохранить леса. Как он работает? Люди регистрируют книгу на сайте, и э, человек ее оставляет, либо передает своему другу, знакомому, и он эту книгу находит и также читает, передает. И таким образом э, у меня тираж этой книги 222 экземпляра, но э, поскольку люди передают друг другу через сайт, э, то я уже читаю гораздо больше людей. То есть это доказывает то, что не нужны огромные тиражи, не нужны э, огромные... Как сказать, экологические траты, поскольку, ну, например, для того, чтобы э, сделать один килограмм бумаги, если кто-то не знал, нужно вырубить одно дерево, которое растет 25 лет. Да. Вот. И попросим один из методов вот, сохранить экологию. Для меня это очень важно, надеюсь, для хотя бы некоторых из вас это тоже важно. Спасибо. Извините, свернитесь, пожалуйста. А там для вас подарок. Это наш сборник стихов. Читайте, поздравляйте. А также радостная чашка. Спасибо. Ну что ж, еще раз большое спасибо вам за ваши аплодисменты, за ваше внимание.